Пятерка крутой, блядь. И Жрак Луни тоже, Мелшер тоже крутой. И Атура. Все крутые ребята. Так, чекаем. Это типа Mortal Kombat, да? Такая отсылочка. В одной очке денег, в другой руке вейп. Ну чё за тип? Ему нужен фейм, ему нужен бонг, ему бы кальянщик. Пока Кен блюет, он настоящий растафаращик. Глаза по дыму, хата в дыму, я в нем тону. Люто замут, плюс снюс за губой. Ему хватит, пожалуй, нахер Айкос и Гло. Воняют бомжами. Ну, кстати, Айкос и Гло, да, мне тоже не особо нравится их запах. Короче, да, такой себе. Бит прикольный, ненавязчивый, но его слышно. По рифмам вроде тоже адекватно, ничего такого. Ну, ничего супер крутого пока что, но и ничего супер хуевого. Прикольно очень сделали то, что они как бы одновременно, так сказать, читают. То есть сначала мужик, я не бук его зовут, если честно. Вот, а потом Софа. И заебись как бы. Ну, так, типа эхо. Ну, прикольно, мне нравится. Кури, не кашляй! Кури, не кашляй! Кури, не кашляй, парень, кури, не кашляй, чтобы взрывал башню, чтобы тебя взрывало башню. Покупаю сишки или папиросы. Если на кассе спросят возраст, говорю, я взрослый. Куришь за гаражами, в туалете не забудь. Минздрав предупреждает, цели нет, есть только пу-пу-пу-пу-пу-пу. Без дрики и меха тебе делать нехер. Факт! В поисках смеха куда-то поехал. Хотел найти клад свой, как капитан Морган. Но из пиратского у тебя только Говорю электронку, так чтоб она замигала. Я перейду на дарксайд ради твоих двойных яблок. Ты крошка пушер, так пушми, что там. Что-то я не понял. Так чтоб она замигала. Я перейду на дарксайд ради твоих двойных яблок. Ты крошка пушер. Дарксайд, если что, это вроде как табак кальянный. Там, наверное, у них еще что-то есть. Но вот про кальянный табак я знаю. Так пушми, что там в пушистой заначке. Сравнение с тобой, подружки, голимые без табачки. Твой колол так горяч, весь табак ты сожгла. Лишь с тобой, это факт. Курю без мундштука. Твою чашку, убивашку я забью, не выжимай. Земля перенаселена, курим ради выживания. Пока дед купался с пиздью, Беломор канал именно так впервые опустил мокрого. Потом еще не раз опускал мокрого. К счастью, до сих пор пока не в курсе госорганы. Что? Я в этом деле далеко не новичок. Да прикурить любому, подходи поближе. Ты, кстати, и не знал, твоя тёлка так течет. Теперь она мой личный поставщик жижи. Нихуя. Вот это хороший был панч. Твоя телка так течет, теперь она мой личный поставщик жижи. И не знал, твоя тёлка так течет. Теперь она мой личный поставщик жижи. Кури, не кашляй! Кури, не кашляй! Вот это, я так понимаю, припев мне как-то не особо понравился, если честно. Но мне кажется, не хватает какого-то, не знаю, чуть более мелодичности, что ли. Кашляй, парень, кури, не кашляй, чтобы взрывал башню, чтобы тебя взрывало башню. Кирилл, что с твоим голосом? Курил. Я реально поздоровался. Курил. На жестком режиме, как живой не пойму. Позавтракал дымом, после имперданул. Но Кирилл, как обычно, блядь, гениальные просто рифмы выдает. Ну, сам клип прикольно сделан. Мне нравится то, что вроде как, да, все пиксельное, но довольно качественное. То есть пикселей так много, что, в принципе, выглядит хорошо. Не заметил по запарке электронки между пальцев, будто когти росомахи. Набираю, выдыхаю, исчезаю в облаке, словно я Бэтмен после драки. Я выхожу из тумана, да нет, не пьяный. 10-й Акуэлла под кольца, на кольца 3-5. От моей тяги не сойти с ума. Я уже поняла. Сейчас курим танш, аверпаками, но было всякое. На колесиге. Не понял, что? Курим танш? Поняла. Сейчас курим танш, Что такое танш? Я, видимо, не шарю. аверпаками, но Аверпаки я тоже не ебучу. было всякое. На колесиге все по карману, друг батя заставит их сесть как бананы. Мой кет смолил часто, он знает и вкус. Попробуй мою жижу, это арбуз, а это блуберри, минте, полкала. Тут лишь глицеринчик, какая смола. Чувак, с тобой все в порядке, в баке не жижа, а слизь. Пока ты курил пятку, я уже курил кис. Из винограда с пиноколадой, фарширована манго. Они типа каждый представляют какую-то субкультуру, блядь, или как это назвать, курение. Мечтаешь о кореянке, я хочу себе кальянку. Выпускаешь медузу, но не матранка, малыш. Зовешь себя французом, потому что паришь. Или паришь громко на пати, или тихонечко в патио. Ты сил деда, я, кстати, твою
знаю, возможно, это может прозвучать как-то предвзято, но мне вот больше всего понравились все, кроме вот этого челика, блядь. Ну, может, потому что я не сильно его знаю, и буквально пару раз его видел просто вместе с Софой. Ну, у Кирюхи, как и обычно, всякие рифмы охуевшие. Женек, наверное, самый мелодичный из всех. Больше похоже у него какую-то распевку, хуй знает, как объяснить. У Мелшера прям качает. Ну, а Софа, чё, как обычно, поет охуенно. Кури, не кашляй. Кури, не кашляй. Кури, не кашляй, парень, кури, не кашляй. Чтобы взрывал башню, чтобы тебе взрывало башню. Ну, лайкич, короче, да. Ну, не повторила успех предыдущих треков. Скажу так. Типа, вряд ли я бы это слушал на постоянку, но прикольно. Красавцы ребята, постарались.